Said no, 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 I said no, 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 no. You say, Take me home. I said, No, perry, no. You said, No, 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 I said, No, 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 no. I want you in my life and I I wanna love you I will never make you cry Il vuoto il vuoto d'Alieno dietro a lui Fagli vedere che non è un gioco Fagli capire quello che vuoi

vuoto, il vuoto daglielo indietro a lui Fagli vedere che non è un gioco другому человеку, чтобы он понял на простых примерах. Это очень важно. Это Макс, волшебник, не выйдет вот не то, что то сказать, несколько долларов миллионеров, вот, а на самом деле выйдет со временем очень, несколько очень серьезных крупных лидеров в индустрии его маркетинга. Не знаю, вы увидите или не увидите, но вы сейчас услышите, сейчас на связи а, Жанна Гады, они вас сейчас слышат, поэтому придется пошуметь, потому что они сейчас здесь на скайпе. Давай, выводи. В этом событии три дня, за время которого много чего изменилось, много фигурок переместились в моей голове, опять же познакомился с множеством новых ребят, которых раньше не видел. И что дало это событие, первое, что я бы хотел выделить, это свое выступление на сцене, которое помогло мне превзойти самого себя превзойти того Сашу, который был до того, как мы попали сюда в Форест Парк. И я уверен, что нас ждет впереди много-много-много-много-много-много успехов. Эмоций очень много и сложно их передать словами. Но самое важное и ценное для меня, а, то, что эти дни я провела в правильном окружении, в окружении тех людей, которые а, позитивно мыслят, люди, которые а, живут теми же целями, а, у которых все хорошо. Они очень похожи на меня, и мне это близко и дорого. И еще все было очень круто. Мы провели в парке, три потрясающие дня. Ребята, мне жаль тех, кого с нами сегодня не было. Вы себе даже не представляете, что за эти три дня мы получили столько энергии, столько знаний, столько эмоций, и мы попали в такую фантастическую команду, с которой мы не просто захватим регион, мы возьмем весь мир. Друзья, то, что мы пережили здесь за эти три дня, это не передать словами, это эмоции, это целостность команды, это дружба, это счастливые лица. За, для этого стоило прилететь из Италии, попасть в это замечательное место. Я всех приглашаю. И напоминаю, не пропускайте ни одного события. Вива Арганоголь! Миллионы людей на Земле думают, как осуществить свою мечту. И я вам скажу, что это тот самый инструмент, который поможет это сделать каждому. Почему? Потому что это просто кофе. Ребят, мечтайте побольше. Ваши мечты бесплатно. За эти три дня я увидел, как люди из разных стран, даже не знающие друг друга, помогают, объединенные одной очень простой идеей, создается команда. Ребят, то, что создаем мы сегодня, вы не найдете нигде.